бросок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра. Doing the work of a sled dog brought Buck confidence. And Все твои обещания пустота.